настоящий ты мужик. Будь здоров, будь честный, смел, будь самим собой. И тогда многое дело мы делаем с тобой. Поздравляйте с днем рождения! Сердце счастьем наполняется, тебе 10 исполняется, радости и здоровья пусть победят тоску и грусть. И горит тебе всегда путеводная звезда. Я поздравляю Янзары и вручу им подарок. Тебе сегодня ровно 10, скучать сегодня не годится. А это значит, что нам делать? Конечно, только веселиться. Пусть мир сияет в ярких красках. И пусть будет твое рождение самым лучшим. Рыжая с пушистым хвостом живет в лесу под кустом. В леса! Поздравляю тебя. Я пришпоривал коня, притомился он скакать, и поэтому меня опрокинул на кровать. Лучше папы моего нет коня ни у кого. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем, чтобы ты был самый счастливый, самый умный, все тебе получилось. Слушайте, родители. Чтобы ты радовал родителей, они радовали тебя, и у тебя были такие отличные друзья, как здесь сегодня. А друзья только прибавлялись. Да. Поздравляю тебя. Давай пять. Давай пять. Молодец. Здравствуйте, с днем рождения. Спасибо. С днем рождения, Яндер. Спасибо. Пусть бегут неуклюжие пешеходы по лужам. Ясно, прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой? Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Скажите мне, ребята, вы знаете, что такое марципан одним словом? Что это? Еда. Пластилин. Сладость. Вот, правильно. Это сладость такая, которая состоит из орешков, из сахара и из сиропчика. А придумал эту самую сладость один помощник аптекаря. Произошло это очень-очень много лет назад. Болел в нашем городе Ратман. Ратман – это человек, который управлял городом. У него очень сильно болел живот, ему надо было лекарство. И послали слугу в аптеку, та, что и по сей день находится на Ратушной площади. Вот слуга прибежал ранним утром и говорит, срочно надо лекарство от живота. Аптекарь стал искать по своим полкам, даже бутылки свои некоторые разбросал, но не нашел подходящего лекарства и говорит, к сожалению, лекарства нет, надо готовить. Найдите мне, пожалуйста, где-то у меня в моей галерее спряталась маленькая кошечка. Она свернула клубочком и спит. Пожалуйста, где-то у меня черные ножницы спрятаны. Вот они! Чтобы вы мне нашли куклу марципановую, но которую кто-то держит в руках. Вот так. Oh, my God.
слышно, как трещит на речке лед, и капель с промокшей крыши нам за шиворот течет. Речка разлилась напрасно, ей друзей не разлучить, ну а вместе нам не страшно даже ноги промочить. Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеёк сверкает лентой голубой. Капли разлетаются брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Над весенней рощей гром, если дождик нас промочит, нам и это не почем. Радуга блестит над лесом, светит солнце для друзей, и веселой нашей песни подпевает соловей. Солнечные зайчики прыгают по лужам,